Накануне в Башкортостане отметили День защиты детей. По всей республике и в ее столице прошли десятки мероприятий, главными героями которых были, конечно, самые юные жители. В парке Ватан состоялся крупнейший музыкальный фестиваль под открытым небом с большим количеством активностей и с участием артистов российской эстрады. Праздник ознаменовал начало каникул, поэтому 1 июня также стартовала летняя оздоровительная кампания. Летние лагеря открыли свои двери для школьников. Подробности в материале Динары Таймасхановой. В этот день даже самые суровые взрослые словно впали в детство. С одной стороны ворот чиновники и высшее руководство судов республики, по другую дети. Мантии в этом случае не пригодятся, юные футболисты уступать не собираются. Голы летят в обе стороны. Детский сабантуй возле уфимской деревни Локотки не совсем обычный. Его организатором выступил Совет судей республики. Поэтому среди гостей не только местные жители, но и служители Фемиды, которые приехали со всех районов Башкортостана. Все для детей. Тебе нравится? Да. Очень нравится? Да. Что больше всего понравилось? Вот эта игра. А что здесь надо делать? Что это за игра такая? Кубики. Ну, кубики вытаскиваешь, а их сюда потом вот. В шашки поиграли. Подушками подрались. Нравится тебе здесь? Да. Приглашены не просто дети сотрудников аппарата суда, судей, но и в том числе дети участников специальной военной операции, что для нас тоже немаловажно. Вот сейчас как раз поздравляли с днем рождения, дарили подарки. От спортивного к культурному в ГКЗ Башкортостан прошел форум «Арт-Курултай», который собрал талантливых ребят со всей республики. Они презентовали свои проекты, посвященные укреплению семьи. Здесь же наградили участников конкурса среди детей с ограниченными возможностями здоровья «Созвездие талантов». Призеры получили сертификаты на сумму от 20 до 70 тысяч рублей. Нас наградили за то, как мы сыграли. Мы заняли 3-е место. Мы играли на скрипках. У нас скрипичный ансамбль. Малыши, которые оказались в этот день в больничных стенах, тоже не остались без внимания. Министр здравоохранения республики поздравил с праздником маленьких пациентов Уфимской поликлиники номер 5. Настроение перед процедурами детям поднимали с помощью песен, танцев, аниматоров и подарков. В Республике Башкортостан очень много делается для развития детского здравоохранения. Первое, мы делаем специализированные центры. Это центр орфанных заболеваний, центр муковисцидоза, центр эндокринологии. Наша задача — собрать все компетенции, все умы в одном месте для того, чтобы детки могли в режиме одного окна получить всю необходимую помощь. В рамках нацпроекта здравоохранения за последнее время открылись детские поликлиники в Туймазах, Дюртюлях, Баймаке и Мисигутово. Также продолжается модернизация первичного звена здравоохранения Уфы. По поручению главы республики работу начали с реконструкции детских поликлиник. В их число вошла и 5-я. По словам руководства медучреждения, на капремонт выделено 50 миллионов рублей. Планируем там организовать работу педиатрического отделения, планируем организовать работу узких специалистов и планируется организация центра эндоскопии и гастроэнтерологии. В День защиты детей официально стартовали самые большие и любимые каникулы летние. А лагеря уже открыли двери для отдыхающих. Среди них Орленок в Илишевском районе. С самого утра родители начали привозить своих детей. За 3 месяца в Башкортостане в оздоровительных лагерях должны укрепить здоровье около 500 000 школьников. Вот меня посвятили в отряд уже. И вот такие валентинки милые дали. Это уже очень мило, мне нравится. Надеюсь, эта смена будет очень веселой и будет очень много разных прикольных приключений. Уфа попала в 5 городов, в котором провели один из крупнейших музыкальных фестивалей ВК-фест. Площадка под открытым небом собрала тысячи зрителей. Помимо концерта с участием российских звезд, для молодежи приготовили широкий выбор развлечений. Несмотря на палящее солнце, можно было даже сыграть в хоккей. Говорят, дети — цветы жизни, но главные садовники — это взрослые. Чем лучше уход сейчас, тем больше вклад в будущее, которое предстоит создавать подрастающему поколению. Динара Таймасханова. Итоги недели.